Привет всем, мои дорогие друзья, с вами Артем. Сегодня хотел сделать видеообзор. Я думаю, много кому, как говорится, пригодилась бы эта штучка. Это клипса антихрап. Вот. Короче, условно, эта штука просто не полностью избавляет вас от храпа, в момент сна она как бы предотвращает его. Так как, скажем, моя девушка задолбалась слушать, когда я храплю, особенно когда ты чуть-чуть выпьешь, это вообще у меня храп сильно идет. Вот. А тут друг у меня как бы купил, заказал попробовать. Вот. Ну и как бы реально штука помогает. Вот. Я сначала не верил, но так получилось, что мы в одной компании все были и пришлось переночевать у них дома. Ну, реально слышал, не храпит. Вот. Она как бы 100% избавляет от храпа в момент. Только в момент, ребята, полностью от храпа это надо уже лечиться. Вот. Ну и не нарушает сон спящего. Это однозначно. Почему? Потом расскажу. Потому что она сделана из определенного материала, который, как бы так сказать, легкий, вы его даже и не чувствуете. Вот. И, кстати, еще фильтрует воздух от вредных газов и пыли. То есть там реально внутри стоит фильтр. Внутри нее. Вот. А так вообще, как она работает? Она как бы расширяет дыхательные пути и повышает концентрацию кислорода в кровь. Вот. Из-за этого как бы храп не проявляется. Вот. Что еще могу сказать? Вот тут на сайте, это официальный сайт, где вы можете его заказать. Здесь не берут с вас предоплат. Вы заказываете, товар получаете только на почте. Отойду от темы. Не заказывайте такие продукты на непонятных сайтах, так как очень много мошенников, которые могут с вас взять предоплату и пропасть. Нет, тут пришел товар на почту, вы посмотрели его, ну и, соответственно, оплатили уже непосредственно на почте или курьер, если вы в большом городе. Ссылку я оставлю под видео в описании на этот сайт. Вот, она эффективно уменьшает храп и улучшает качество сна, произведен из экологически чистого материала, который не вредит здоровью, и обеспечивает приток чистого воздуха, фильтрует воздух от вредных газов и пыли. Вот. Ну, тут даже написано, что какие вообще последствия от храпа бывают, но это, я думаю, как бы так сказать, да, может быть, но все равно от этой проблемы нужно лечиться путями, как бы так сказать, уже таблетками, не знаю, или как там, это надо идти в больницу. Вот. А так вообще ожирение, гипертония, инсульт, инфарктная миокарда, апноэ. Вот это, правда, я не знаю, что это. Вот. Ну и для мужчин импотенция. Вот. Кстати, знаю некоторые случаи, когда у ребят не получалось с этим. Вот. Состоит, тут почитаете, посмотрите. Вот, как бы есть на сайте все размеры, то есть размеры 55 на 30, 17 миллиметров, вес 20 грамм, она очень легкая, материал АБС силикон, это безвредный, как бы так сказать, безвредное такое силиконовое вещество. Вот. Цвета разные, красный, белый, голубой, то есть на вкус. Есть видео, посмотрите, тут человек вам расскажет все, как и что, как она ему помогает. Вот. Вот мы подходим к тому, как он разбирается, с чего состоит. То есть тут мягкие, удобные силиконовые расширители, вот эти вот, которые, как бы так сказать, втыкаются в нос. Это корпус, который выполнен из нетоксичного гипоаллергенного материала. Естественно, фильтра, очищающие мелкие частицы. Тут 2 фильтра стоят. Ну и современный дизайн, естественно, в наше время без него никуда, как говорится. Все люди хотят, чтобы какая-то вещь выглядела хорошо. Вот, есть отзывы покупателей, посмотрите, почитайте, расскажу, как на нем заказать. То есть вы вводите ваше имя, вводите ваш телефон, нажимаете «Заказать сейчас». Вам в течение некоторого времени перезвонит менеджер, специалист, как бы так сказать, с колл-центра. Они работают 24 часа в сутки, то есть можно заказать в разное время. Цена товара по скидке 990 рублей, кстати. Поэтому я и решил заказать, потому что друг как раз брал у меня вот за эту цену, за 200. Вот, но все равно он не жалеет, он говорит, что как бы
штука реально помогает, и он готов платить. Но сейчас, да, акция проходит, так что 990 рублей. Вот, на этом сайте, так как он официальный, тут вот снизу есть все, что за организация УГРН, ННН, где находится. То есть все это можно пробить в интернете, почитать, если кто-то еще боится. Но опять же, повторюсь, бояться нечего, деньги вы не отдаете. Вообще, менеджер вам позвонит для уточнения доставки. Куда доставить, в какой город, какой адрес, как курьером, почтой. Вот. Ну, естественно, сразу скажу, что даже если товар будет доставляться почтой, то почта обычно берет 350 рублей за доставку. То есть это не они, как бы, кто продает этот товар, а это уже сама почта. Но сами понимаете, почта бесплатно работать тоже не будет. Вот. Но 350 рублей не так много. Вот, ну, в принципе, я вам показал, есть на товар гарантия, вот. Даже на сайте ведется определенная, как бы так сказать, сколько людей заказало. Вот написано 6789 человек уже заказали. Когда перед тем, как я заказывал, а я заказывал буквально сейчас, был 6788. Я даже сам увидел, как я заказал, и единичка уже перещелкнулась. Ну, в принципе, ребят, все, что я сказал, вы сами это все поглядите, посмотрите. Главное, что переходите по этой ссылке, это реально официальный сайт, и не надо копаться в интернете, искать, тем более с каких-нибудь Алиэкспрессов, какой-то, можно так сказать, беспонтовый пластик просто закажете. Эта штука реально помогает, проверено моим другом. Так что всем пока, до скорых встреч.